Вы под VPN или действительно с Украины? Я из Украины. Да. Не знаете, я не хочу с вами ругаться, честно. Ну, предыдущими разговаривали, они постоянно мне грубят. С вами не хочу ругаться, честно. Давайте не будем ругаться. Не знаю. О, я... чем, о чем вот тут? Вот, ну, вот... Про войну давай поговорим. И ругаться не будем. Ну, изначально, если, да, да. говорить. Да. Напали мы, да? Ну, факт. З почему? Вы ведомый очень народ и... Ну, выбрали. Ну, подожди, ну ты же спросил, я тебе отвечаю. Угу. Не, не имею права иметь свое мнение. Да, да. Вас э, приучили быть ведомыми. 20 лет Путин э, вас водит за нас. Его же надо было сменить 5 раз. А он вас приучил, да. давая вам немножко денежек подворовывать, Ваши и деды. каждый сидит Ваши на, деды. но ты Ваши больше не ведомыми? ты будешь слушать или будешь перебивать? Давай, давай говори. Так вот, ваши люди стали ведомыми, и когда, не понимая, для чего Путин затеял войну, вы все его поддержали. А теперь и Путин, и вы не знаете, как отсюда выскочить из этой войны. Вы придумываете разные поводы, разные факты, различные там события, от исторических до современных, от экономических до хрен пойми каких. То есть вы повелись, ну назовем так, он царем у вас стал, вы повелись, пошли на поводу у царя. Хотя когда-то были, возможно, и народом, который попытался там демократию играть и так далее. Дед. Ваш, ваш дед, тебе повелся на царя? Мой дед на царя. Сформулирую вопрос заново. Ну где он воевал, где? Он? Мой дед, дед или мой дед? Да, от бабушки я и от дедушки, где воевал? Один дед в турецкой День. границе защищал, второй дед, если какую мы говорим. Ну подожди, ты. По как она ты... называлась? Подожди. Тогда? Остановись. Ты про Советский угу. Союз, про этот период? Не, я просто это. Ну про какой период ты нет, рассказываешь? У нет. меня дед воевал и в Первой мировой войне. Прадед воевал, дед воевал во Второй мировой войне. За Россию. Какую Россию ты гонишь? За Советский Союз. Он был красноармейцем. Если, если в Первую мировую войну, то за Россию. За империю. Империю российскую. Ну, да. ну, за Россию. А какая разница? Ты что? Россия вы начали называться в 1991 году. Мы мы Так какие все вы правоприемники? Долги какие долги? Какие долги? Советский Союз за. Кто, за, кто за вас, это... А кто вас просил? Нет, это было это. Как это Отдали и отдали. А мы, кто вас? Мы вас нет, не просили отдавать. Русские, мы русские отдали. Все долги. А, чеч, а чеченские за... не отдали, а бурятские не отдали. Русские. Бурятские? Ага, русские. То есть бурятские долги еще висят. Что нет, у вас там нет, в голове это каша какая-то? Ну, да в чем тут бурятские? Что, что ты? Это, ну ты это же русские долги. Но это же национальность русские. У вас там сто с чем-то национальности. Российские. Буряты отдавали Россий. долги. Российские. Ну так ты говори российские тогда. Что ж ты же русские? Российские, да, долги. Ну, отдали. российские долги отдали. Украинские мы вас просили да. отдавать наши долги. Отдали ее. Ну, ну отдали, отдали. То ж, вы по собственной воле, мы вас не просили. Да, вам еще три лямы и вы дали и вы, миллиарды, и вы, когда вы, в 14-м был. Ну, был. Такой ну, вы, вы его да? забрали вы в качестве возмещения к себе, в Ростове сидит идет, в Барвихе. Не знаете, что с ним теперь делать. Он тебе 3, 3 миллиарда стоит Янок. Убить, убить это самое, как бы, жалко, потому что 3 миллиарда стоит. А куда применить? Да, ну, не не дешево, получается дешево, никуда. Да, дешево, ну шел. да. А он, он украл да, их он... и все, и накупил там а, все а, а это наш бывший клоун. Его, сейчас у вас там это что веселит, что вы думаете? Это пр прекрасный, его, да? Ничего не понял. Ты помнишь, о чем ты просил? Не ругаться, На, ничего. Какой наш, клоун? А какой наш клоун? Короче, клоун у вас. Это какой, Сейчас... какой ваш бывший клоун? Давай поговорим на эту тему. Кто это ваш Наш бывший, бывший клоун? клоун? Кто? Зеленский. Желенский клоун. из кривого рога. И он не клоун, он комик. Ты все путаешь. Нас... Клоуны да, в церкви выступают, у а у нас... комики на эстраде. У нас... у нас в России, сколько он там снимался, ибо там в КВН, вот это, веселил народ, ибо он. И перед Путиным а, там. То ты хочешь сказать, если, если Путин сидел, работал директором клуба в Германии, то он нем немецкий? <свят> вот ты, блин. Не, подожди, молодец, ну, это твоя логика так, такая. Да. Ну, факт был... Потому, ну, что так что что и Путин, Путин в Германии это. сидел директором а ты, клуба был. Факт был. Так что он да, немецкий теперь от этого стал. А сейчас смотри, что там, что творится. Что там, что творится? Он дал по щам вашей второй армии мира. Легко. Вот тот комик, он знал, куда он, давать, да? Вот эти комики, эти, гомики. Ну, это комики, это да, комики. Он главнокомандующий. Да, да, да. А ваш бункерный боится теперь вылезти из бункера от нашего комика не знает, куда прятаться. Ну сколько давай, Сколько народу, говори. Сколько народу на Украине, погибло. Много, но у нас сосед малохое. У нас много его, да. У, на, у нас сосед пройдем? много, нету подсчета, у нас засекречены данные, а ваших больше миллиона. Ну, ну наши говорят, что ваших тоже больше миллиона. А откуда, Но... откуда ваши знают, кто приходил считать? Не знаю. Ну, правильно, на, на нашей земле мы видим, а вы как? кто посчитал? Никто. Никто. Поэтому ваш дурик бункерный взял и отправил ваших же на убой непонятно зачем. Для чего да, он их отправил? Да. Как ты думаешь? Ну, твое мнение. Не мнение бункерного, а твое мнение. Наши земли, наши земли будут наши. Какие земли? Ваши земли 2 метра под низом. Вот тот, кто тот, тот пошел за вашими землями, вот он остался под землей 2 метра. Наши Какие российские твои земли? земли. Какие будут российские? Наши. Я так думаю, что ваша Сибирь скоро китайской станет с вашей войной. Посмотрим. Да вы уже Путин, Путин уже, уже Путин уже острова подарил ну, китайцам. С, вами, вот, только, я, с упоротами. Я, а с, упорот, я, а с, упорот, с упоротами не получается упорот, разобраться. Ты, я, да, и это я, дело времени. Я, да я знаю, а, у вас да. уже в орле просто перед зимой уже света ну, нету нет, сегодня. Ты уже есть в интернете, я, и все, и ну. Ничего. Там уже через Шереметьево уже не проедешь. Ничего там, не понял. Ничего не понял. Ты думаешь, мне через Шереметьево? Через, надо... через Шереметьево уже не проедешь. Ты думаешь, мне надо через Шереметьево ехать? Да хуй знает. это и ведь одна фига. Ну, да хуй знает. Ну Что ты, что ты заматюкался, закурил, видно, волнуешься. Я вот сижу спокойно с тобой беседую, ты вот это одну за одной бы быканы туда-сюда гоняешь, тут начал меня пугать. Что-то ты испуганный сам какой-то. Но... Я а что ты, меня начал Шереметева выпугать ни с того ни с сего, что аргументов нету? Ваши это, ваш хлопчики, в основном через Шереметьево хотят ее там. Нафига, вот скажи, нафига мне ехать в Москву? А потом, потом а потом на... да, раз раз, раз, да, подожди, я, я, смотрите, я ж тебе другой, я, да, я ж да, тебе да, другой да. вопрос задал. Нафига мне ехать в Москву, как ты думаешь? Не знаю. Ну то есть, то есть ты не знаешь, но почему ты меня Шереметьевым пугаешь? Почему? Ну слушай, это, подожди, ну ты же переобуешься. Ну, ты же Борис, ты ж Борис ты ж Борисполь не приедешь. Ты же, ты же переобуешься когда-нибудь тебе. Нет, ты так Скажите, думаешь, ты, если вы переобуваете, ребята, если вы переобуваетесь, ребята, ты думаешь, свой, что мы переобуваемся? Я свой, я свой. Ребята, и, ну не бейте, не, не стреляйте, ребята, я свой. Ничего не понял. Ты думаешь, ваши так не говорят? Ты, ты скажешь. Им, я скажу. Что это я, я буду свой. говорить? Ну, что это я буду так говорить? Почему ты так думаешь? Или ты думаешь, ваши ребята какие-то такие там сильные монстры? Не, или они не, не, не дохнут так, как этот не, самый? Не дохнут. Терминатор. Под, нет, под нет, красноармейском нет. дохнут Но... сейчас только так. Фарш Да, дохнут. Да. Все наши дохнут, ваши дохнут, все дохнут. Все. Да. А Путин только сидит, и этот самый черная моль, это серая моль в бункере. А таких дуриков, как ты вот этот, ты сидишь, защищаешь вашу моль. А ваши дохнут, наши защищают, наши святые. А ваши дохнут. За не, не жалко, не жалко ваших. Я с тобой согласен. Ваших которые, не жалко. Которые в Мариуполе все. были. Ладно, где, да? все, я понял. Ты такой, ты такой переговорщик, что никакой. Кури Степан, я пошел дальше. Это называется ⁇ Давай с тобой не будем ругаться ⁇ но ты через шейметь его не пройдешь. Да, комментируйте. Идем дальше.